У вас есть мечта? Мечта моя сейчас, она очень проста. Мамай, герой Донецкой Народной Республики. Они ведут за собой людей. Можно сказать, вы друзья. Да? Можно так именно сказать. Как вот бороться с этой политикой двойных стандартов? Нужно становиться сильнее. Вы не первый раз приезжаете в Южную Осетию, и что изменилось, на ваш взгляд? Ну, начну, наверное, с того, что не изменилось. Это именно авторитет Анатолия Ильича Бибилова, которого я знаю еще со времен председателя парламента. Даже, можно сказать, усилилось, наверное, его мнение о нем, да, в положительную сторону, именно о том, что он действительно в первую очередь ставит перед собой заботу о гражданах. И это, конечно же, хорошо. Ну а что изменилось непосредственно, это, конечно же, видны невооруженным взглядом изменения в социально-экономическом плане, изменились дороги. Это то, что осязаемое, то, что видно. Продолжается восстановление жилья. Это здорово, это замечательно. И уже центр Цхинвала совершенно другой. Вот, я приезжаю там примерно 1-2 раза в год, так получается. И эти изменения вот, точно ярко бросаются в глаза. Это, конечно же, хорошо. Ну и, конечно же, меня всегда волнует, или, скажем, на что я обращаю внимание, это отношение граждан. Как они ведут себя даже во время праздников, как они ведут себя в обычной жизни. И я вижу здесь, люди видят гораздо большей стабильности, вот, и в плане мирного времени, обеспечения безопасности, ну и, конечно же, переориентация уже именно на развитие. То есть можно однозначно говорить, что Южная Осетия развивается. Южная страна, Южная Осетия. Что вас по всем вашим приездам больше всего впечатлило? Ну, здесь не нужно долго думать, это, конечно же, гостеприимство. Я раньше знал восточное гостеприимство, и это, наверное, более широко известный факт. Но вот осетинское гостеприимство оставляет свой неизгладимый след. Иногда бывает очень трудно вырваться из очень гостеприимных рук хозяев, где бы ты ни был. И это, конечно же, имеет под собой историческую подоплеку, как я уже знал, потому что я посещал уже неоднократно ваш музей. И там была или есть такая скала. И вот если были жалобы на гостеприимство у гостей, да, то вот хозяев дома просто сбрасывали с этой скалы. Это, возможно, легенда, но судя по тому, какие гостеприимные осетины, по-моему, это не легенда. Но если серьезно, это, конечно же, это что-то внутри, наверное, вот, у осетинского народа. Это, конечно же, сразу располагает, это подталкивает к взаимной искренности и, конечно же, в какой-то степени мы стараемся, чтобы Донецкая Народная Республика тоже соответствовала, по крайней мере, когда осетины к нам приезжают, это точно. Мы часто слышим: Донецк, Южная Осетия, братские, дружеские республики. Но что за этим стоит? Братские отношения, в этом уже очень много сказано. Ну а если брать конкретику, то с 2014 года, с одной стороны, мы получили признание, первое и пока что единственное со стороны Южной Осетии в адрес республик, причем как Донецкая, так и Луганская. Ну и, конечно же, немаловажным было это присутствие добровольцев осетинских, которые вложили и продолжают влиять, наверное, на ситуацию по сей день именно своим присутствием тогда вот на линии фронта, причем в самых горячих точках. И это, конечно же, является знаковым. То есть мы глубоко ценим, да, и благодарны вот народу Осетии именно за это. Но если брать еще практические составляющие, то, конечно же, это идет взаимодействие по разным направлениям, да, будь то медицина, будь то образование, будь то спорт. Сейчас, конечно же, для нас актуально, для двух республик, это развитие экономики. И сейчас мы находим возможности дополнительных там, взаимовыгодных каких-то соприкосновений. И здесь, я думаю, у нас очень-очень много перспектив. Здесь нужно, конечно же, работать, и
как я свое правительство там, да, и парламентариев там, настраиваю, да, вот, на поиск там, любых возможных точек, так я вижу это взаимное движение и со стороны вот, Анатолия Ильича. Поэтому здесь в этом плане точно все нормально. Ну и, конечно же, обмен опытом, который продолжается, это парламентская деятельность. Ну, есть определенный там кластер там, наработок там, у Южной Осетии, но есть уже чем, скажем так, могли бы мы какими-то положительными моментами тоже поделиться. Поэтому здесь тоже взаимодействие только наложится. Вот, наверное, краткий перечень тех братских отношений или элементов, да, которые могут быть осязаемы. Мамай, герой Донецкой Народной Республики. Вы лично инициировали установку ему памятника в центре Донецка и присутствовали, я знаю, на установке, когда было открытие. Почему? Вы знаете, это вот те личности, которые независимо, наверное, даже от национальности, вот, но они ведут за собой людей. И такие люди должны быть увековечены. Вот Олег, да, больше для нас, конечно, Мамай, простой парень, но он просто не смог остаться в стороне, когда вершилась какая-то несправедливость в его понимании. Он прекрасно понимал, где белое, где черное, и он сразу понял, кто же виноват, да, вот, что происходит на Донбассе, почему там страдает гражданское население. И вот он, рискуя своим здоровьем, своей жизнью, и эти риски, увы, оказались, как мы теперь знаем, да, вполне обоснованными. Да. Он поехал туда и не просто сам воевал, не просто личный какой-то вклад, да, он вел за собой подразделение, он был командиром. Конечно же, мы, помимо того, что считаем его осетином, мы считаем его немного и дончанином. Да? Это, по-моему, абсолютно справедливо. И здесь, конечно же, это наш долг, чтобы об этом знали потомки. Вот дети должны понимать, на кого равняться, какие для себя ставить, наверное, заглавные качества, которые должны быть у человека. Ну вот Олег именно такой. Можно ли сказать, что вот эти люди, эти ополченцы, а я бы их назвал еще и добровольцами, которые поехали помогать народу Донецка, помогать в их борьбе за свободу, можно ли сказать, что они стали предтечей отношений наших государственных? Конечно же, это одна из составляющих, очень важных составляющих. Почему это еще важно вот, для Донецкой Народной Республики? Поехали добровольцы. Вот теперь представляете, вот, помимо тех ребят, которые у нас тоже просто взяли, несмотря ни на что, вот, в руки оружие, да, это обычные шахтеры, таксисты, там, металлурги в прошлом, и вот они с оружием в руках. Но были те, которые еще, наверное, колебались. И теперь они видят, что едут люди из другой страны, там, из других регионов там, России. Вот они берут это самое, ну а что же делать им? То есть это, конечно же, прибавило вот, в рядах защитников, это, конечно же, прибавило уверенности, да, что они делают правильно, что они поступают правильно, что они не одни в своем порыве, наверное. Поэтому, конечно же, это еще больше сблизило и продолжает, наверное, вот, быть, наверное, тем фундаментом, да, вот, взаимодействия вот, республик как таковых. Недавно вы рассказали о главной мечте жителей Донбасса. Я позволю себе зачитать. Вхождение в состав России – это то, о чем жители Донбасса мечтают с 2014 года. Для вас, как главы республики, это тоже мечта? Знаете, для абсолютного большинства жителей Донецкой Народной Республики, жителей Донбасса, сближение с Россией в любых проявлениях, там, вместе, там, это то, что позволило, да, нам сплотиться и где-то перечеркнуть, наверное, вот все составляющие на тот момент, там, какие-то атрибуты здравого смысла.
Почему? Потому что многие считают по сей день, что вот здесь было сделано невероятное. То есть это, по сути, был подвиг народа в 2014 году, когда пошли вот наперекор, несмотря на риски, несмотря на угрозы, несмотря на то, что уже тогда начали убивать, уже тогда были сожженные люди в Одессе, в Доме профсоюза, но тем не менее народ Донбасса пошел в своем абсолютном большинстве. Поэтому тогда мы видели именно российские флаги. Тогда к нам приехали, наверное, наши единомышленники, это именно добровольцы там, из России. Именно тогда мы, наверное, сделали свой выбор. И сейчас, конечно же, я не говорю ничего нового, вот для нас это само собой разумеющееся. Мы хотим ближе с Россией, мы хотим возвращения на большую родину. Мы сейчас работаем уже с 25 регионами Российской Федерации. Работаем вот с учетом планирования. То есть вот сколько приедут к нам гостей, сколько мы отправим наших по всем направлениям, которые... Реальные проекты. Это реальные проекты. Вот сколько к нам гостей, сколько мы отправляем по каждому региону. Это вот план составляется на квартал. И целая вот организация в этом плане работает. Поэтому здесь, конечно же, стоит учитывать тот фактор, что мы должны узнать больше о регионах России, наши граждане должны узнать, а регионы России должны узнать о нас, о Донецке, о Луганске. Поэтому здесь мы работаем, и эти темпы только усиливаются. И если еще совсем недавно мы начинали там, с 8, с 12 регионов России, сейчас уже 25. То есть мы здесь только набираем обороты, это я вам точно могу сказать. Ну а свой выбор мы сделали давно. Выбор Донбасса — это Россия. По распоряжению Владимира Владимировича Путина в Донецке начали гражданам Донецка выдавать российские паспорта. Расскажите, пожалуйста, как проходит этот процесс? Мы его тоже проходили. Как проходит этот процесс и насколько довольны этим граждане? Ну, вы знаете, это для нас очень долгожданное событие, но, тем не менее, и все равно неожиданное. Неожиданное в том плане, что нужно было перестроить инфраструктуру, создать необходимые условия, подготовить необходимое количество сотрудников, которые занимались непосредственно выдачей паспортов, сбором документов в миграционной службе. Поэтому сразу началось, скажем так, с ажиотажа, с больших очередей там, и с массы претензий в адрес того, почему же так медленно. Потому что все захотели получить паспорта вот просто одновременно. Но, увы, так не бывает, нет такой возможности. Сейчас можно говорить уже ситуация с учетом введения электронной очереди, с учетом того, что увеличено количество сотрудников, увеличено количество приемных пунктов, там, а в России увеличено количество пунктов выдачи паспортов, то сейчас уже проще. Ну, можно говорить, что если в цифрах, то на сегодняшний день выдано практически 17,5 тысяч паспортов. Этот темп увеличивается, и я думаю, здесь можно смотреть в этом плане оптимистично. Мы с этим справимся, с любым наплывом, но вот еще чуть-чуть времени, еще донастраивается система. Ну а то, что это положительный фактор, и то, что действительно мы этого очень ждали, и это действительно очень широкий жест, гуманитарный жест со стороны России, это да. То есть, по сути, Россия вернула нашим гражданам права людей, которые отобрала Украина. Вот ровно таким образом. Вы можете назвать пару сфер, по которым Южная Осетия и Донецкая Народная Республика могут взаимодействовать именно в сфере экономики? На самом деле это подразумевается взаимодействием нашими профильными ведомствами, и сейчас это можно говорить и о химической промышленности, и о машиностроении. Это, конечно же, можно говорить и о медицине в широком смысле этого слова. И, конечно же, по любым другим направлениям, которые, возможно, не напрямую интересны Южной Осетии, но которые интересны, скажем так, как через посредника. Почему именно этот вопрос тоже важен? Потому что мы признаны только Южной Осетией, а Осетия признана Россией. То есть, по сути, для нас это выход на остальной мир. Вот,
через Южную Осетию. Я знаю, первый проект есть банк. Конечно же, банк — это вот одно из направлений. То есть очень много уже сфер и направлений, где мы уже работаем, но и где сейчас еще только набирается обороты. Потому что сама наша продукция востребована, и очень широкий интерес был, когда мы участвовали в Ялтинском экономическом форуме, когда мы участвовали, наши предприятия участвовали в Петербурге на экономическом форуме. Это действительно, скажем так, вселяет определенную надежду. Необходимы только налаженные схемы работы. Но сейчас Южная Осетия — это важный фактор. Грузинское руководство в последний, можно сказать, месяц устраивает провокации, но 23 августа они зашли еще дальше и поставили незаконный грузинский пост на осетинской земле, то есть пересекли границу и поставили пост. Примерно то же самое происходит у вас, но только уже с Украиной. Скажите, пожалуйста, как вот бороться с этой политикой двойных стандартов, потому что очень важно, что их подталкивает на это страны Запада, это лидеры стран Запада и США. Ни Украина, ни Грузия, они не являются субъектами в плане принятия решений. Они объекты. Объекты вот именно для стран Запада, для США в частности. И, конечно же, мы здесь должны понимать и осознавать, кому что нужно, то есть ради чего эта провокация. Как правило, это какие-то моменты переговоров, каких-то договоренностей возможных, то есть происходят разного рода провокации. Причем, увы, наши оппоненты, наши противники ни перед чем не останавливаются. Мы это не раз в этом убеждались. И, конечно же, политика двойных стандартов, она просто чудовищна. Вот, это не только в отношении нас. Мы же видим, это и в отношении России происходит. Это абсурд, но белое называется черным, черное называется белым, просто вот потому, что так решил Запад, просто коллективный Запад. И мы тоже должны осознавать, что большая, сильная, экономически развитая Россия никому не нужна. То есть противники будут делать все, чтобы этого не случилось. Соответственно, они будут делать и с помощью вот ближайшего окружения, ближайших там соседей, там, союзников в какой-то степени. Это, конечно же, и мы с вами должны это понимать. Как с этим бороться? Ну, вы знаете, становиться сильнее. Это ровно то, что делает Россия. Постепенно, не проявляя агрессию, не проявляя какие-то несистемные или, скажем, несправедливые шаги, не уподобляясь нашим оппонентам, оппонентам России в целом. Но Россия шаг за шагом становится сильнее, и она заставляет себя уважать, исходя из тех поступков, когда она действительно вступается там, где видит, происходит несправедливость в отношении кого бы то ни было, будь то Сирия, будь то Донбасс, будь то Южная Осетия или Абхазия или какая-либо другая страна. Вы сейчас все больше и больше стран начинают понимать, что Россия, если дает слово, если это звучит из уст официальных лиц, да, то ровно так и будет. Увы, в отношении остальных стран кардинально противоположная картинка. Слово сказал, слово забрал, передумал, переписал, и, увы, это так. Поэтому нужно становиться сильнее. Сильнее это, конечно же, и в плане военной мощи, но и сильнее экономически. Нам нужно находить эти варианты. Других путей нет. И Южная Осетия, и Донецкая Народная Республика, в целом Донбасс — это части единого русского мира, назовем его так. Скажите, какое будущее у вот этого русского мира? Будущее русского мира, безусловно, светлое, но это не значит, что нам не придется сражаться, нам не придется защищать свои интересы. Так было и в исторической перспективе. Нам всегда за свои права, за свои свободы, за благополучную жизнь наших граждан русскому миру приходилось бороться. И это можно увидеть и в больших войнах, и в малых сражениях, и экономических противостояниях.
нам досталась достаточно хорошая территория, богатая территория ресурсами, богатая территория самым важным, наверное, фактором, да, это людьми, талантливыми людьми, трудолюбивыми людьми. Поэтому, конечно же, это нужно защищать. Анатолий Ильич Бибилов, наш президент, особое внимание всегда уделяет взаимоотношениям именно с Донецкой Народной Республикой. И со стороны складывается впечатление, что даже межличностные ваши отношения очень теплые. У вас много общего. Ну, например, и вы, и Анатолий Ильич были председателями парламента своих стран до того, как стать руководителями стран. И какие у вас личные взаимоотношения? Откройте вот эту завесу. Не буду особо здесь скрывать ничего. Мы дружим с семьями. Это абсолютно нормально. И, знаете, Анатолий Ильич очень положительный и позитивный человек, будь то на каком-то совещании, на каких-то переговорах или же просто в какой-то дружеской беседе, да, непринужденной. Ну и, безусловно, Анатолий Ильич достаточно часто бывал в Донецке, еще когда мы были с ним спикерами парламентов, да, и мы тогда искали возможности вот, сближения. И я напомню, это именно вот мы с ним подписали первый документ, первый меморандум, который позволил уже выходить именно на ряд других соглашений. Да, Будучи председателем парламента. Именно будучи мы тогда, и я, и он были представителями парламента. И мы тогда первое соглашение вот между республиками подписали. Потому что мы действительно видели, что нам нужно становиться вот не просто ближе на словах, нам нужны конкретные документы, конкретные действия, конкретное движение вот навстречу друг другу. Поэтому с Анатолием Ильичем наиболее вот теплые отношения, вот они дружеские, конечно же, они не ограничиваются и далеко не ограничиваются просто формальным общением, просто какими-то формальными официальными визитами друг к другу. Можно сказать, вы друзья? Да, можно так именно сказать. Денис Владимирович, у вас есть мечта? Мечта моя сейчас, она очень проста. Жители Донбасса должны жить достойно. Достойно вот, во всех смыслах и проявлениях, и так, как они считают. Каждый человек, наверное, свои какие-то рамки, но абсолютное большинство граждан должно жить достойно. То, чего не хватает, то, чему мешает война, блокады, непризнание и все остальное. Это то, над чем вот, я постоянно работаю, это то, чем я ложусь и с чем я просыпаюсь по утрам, потому что по-другому, я думать не могу. Конечно же, раньше у меня были другие какие-то мечты, более приземленные, более, наверное, какие-то личностные. Сейчас себе этого позволить не могу. Сейчас вот нужно направлять все свои усилия и думать в первую очередь о гражданах вот, Донецкой Народной Республики, Донбасса в целом. Насколько сложно быть президентом страны, которая воюет и идет к свободе? Знаете, об этом просто некогда думать. Ну, вот так получилось, что нужно просто брать и делать. Ну или тогда не нужно было в 2014 году начинать. В 2014 году я сделал осознанный выбор и буквально поставил на кон абсолютно все. И с своими единомышленниками, да, мы с открытым забралом пошли вот, и погрузились в эту борьбу с несправедливостью, с тем, что происходило тогда в Киеве, продолжает по сей день происходить по всей территории Украины. Ну, за исключением Крыма и Донбасса. У нас все по-другому. Мы чтим своих героев, мы чтим наших дедов и прадедов, которые именно изгнали фашистскую нечисть во время Великой Отечественной войны. Мы говорим на своем языке, на котором и думаем, на котором видим сны. Это то, что хотели у нас забрать. Хотели нам привить чуждые для нас ценности, чуждые мысли, чуждый язык. Можно даже об этом говорить. Нет, мы эту возможность для себя отстояли. Но вот это, наверное, является одним из главенствующих факторов. Что бы вы пожелали народу, который прошел, можно сказать, теми же путями, что и сейчас идет Донецкая Народная Республика? Всегда мирного неба над головой, конечно же, развития, благополучия и вот полной чаши. И в семейной, и в государственном плане именно так же.
Я со своей стороны хочу вам сказать огромное спасибо за столь искренний разговор. И от всей республики желаю народу Донецкой Народной Республики всего самого хорошего и, самое главное, мирного неба над головой. Может быть, это банальные слова, но тем не менее это очень важные слова. А мы вас всегда здесь ждем. И спасибо вам еще раз огромное. Спасибо вам.